ночи не спала. Лежала просто. Понятно. Можно притворяться, как будто бы я сплю. Ну я в полный заснул. Всем привет, дорогие подписчики. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, нажмите на колокольчик. Что? Вообще. А что такого? О, Господи. Сегодня мы проходим 16 уровень нашего красного шарика. Это красный сайт. Ну такая игра. А ты что, не знала? Так, тут надо подписчики с разгончика. Что-то 16 уровень я даже ни одну жизнь не потеряла. Обычно я теряю на многих уровнях по 6, по 7 жизней. Ну не по 6, а по 3 как минимум. Ну а тут у нас легенький паркурчик. Блин, не могу залететь. Во, все. Ой, тут у нас пила. Подписчики. Блин! Вот и первую жизнь профукали. Давайте подождем, пока наша пила улеточится. И быстренько убегаем, пока пила нас... Фух, подписчики, пила нас не задела. А тут целых 2 черных квадратика. Все, минус. Ну, вот, блин. Все. Раш. Тихо, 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 тихо. Вот, блин, 2 врага. Так. Так, -1. Давай, ко мне, гад. Так, я не понял. Вот раз, вот 2, значит. Где раз и 2. Вау, нормально. А! Да блин, я пилу не увидел, черт. И чё? Так. Куда бежишь, а? Беги. Вот, блин. Походу тут уже... Блин, 2 жизни осталось, ладно. Па. 5:25. Все заново, подписчик. Ну ладно, чё ж. Одна жизнь осталась. Привет. Ай, больно. Да блин, что тут красный Ой, желтый мой шарик. Хопа. О. Фу. Я похожа на кота. У меня кошка так тянулась всегда. Понятно. Так, тут сразу отводим. Так, и вперед. Блин, не допрыгнули. Ну ладно, еще раз. И вперед. Раз. Блин, перепрыгнули наоборот. Вот. И вперед. Блин, опять 25. Раз. Я же раньше как-то туда смог залезть. А чуть сейчас не... Во, залез. Ну да, оттуда уже не залез. Вот черт.
Опять 25. Есть подписчики, залез, вверх, вперед, да, ой, здорово. Опа. Фух, ну тоже. Сюда. Сейчас туда перепрыгну. Не надо, не надо. Блин, подписчик, опять заново. Ладно. Все, подписчики. Фух. Еще. Да блин, а. Куда впереди красный шарик? Опять 25 не вышло. Блин. Так, собираем все. И уходим. Вот здесь держимся. Наконец-то! Пошли, подписчики, прошли. Аут. Блин. Так, ладно, еще рекламу. Чуть. Ну что это? Дешевая, а? Так, 19 уровень. Поехали. Отметимся. Зато с 5 жизнями целыми. Так, вот это уже страшно. Подписчики, тут над водой. Блин, в воду упал. Ладно, у нас есть еще. Бабах. Фух. В смысле живут, гад. Ауч! Бьется-то как? Чего? Блин, придется весь уровень заново начинать. Из-за меня? Нет. Я думала, из-за меня я хотела так постоянно делать тебе. Ну ладно, что ты мне? Нет, не из-за тебя. Все планы испортил. Ты, ясное дело, это же я. Так, перепрыгиваем и перепрыгиваем. Блин, опять 25. Опа, ждем. Так, прыжок, так, тут, прыжок. У меня телефон упал с потолка. Какого еще потолка? С такого еще. С ноги. А, понял. Смотри, вот так. Ну, мне кажется, твоему телефону нормально. А как тут? Вот так. Блин, не надо. Так, ладно. С первой попытки не вышло. Мне кажется, вот этот биом самый экономный по жизням. Успокойся, шарик красный. Ну, на самом деле, у меня скин желтого шарика тут. Блин, а.
Ну, вперед. Все, подыщи. Нормально такие вот же. Дорогу. Получи. Ну, сейчас запаркурим. Да, по паркур. Теперь заходим. И мы сегодня... Мы прошли уже. Не знаю, какой там уровень. Хоп-хопа. Блин, заново. Блин. Красный шарик. Желтый шарик. А ну хватит. Блин, не допрыгнул. Опять 25. Да что за херня, я не понимаю. Ладно, попытка не пытка. Да опять 25, а ну. Оно что, начал становиться невидимым? Во! Вот, блин, опять все заново. Звезду собрал, сам туда не запрыгнул. Да блин. Да блин. Как? Как это пройти, подписчики? Я просто не понимаю. Так. Вот. Сразу отпрыгивай. Так, ладно, еще раз. Так, все. Туда-то я, в принципе-то, могу запрыгнуть. А вот туда уже не могу почему-то. Так. Опять 25. Так, вот там. Все, подписчики, смотрите, у меня получится тут был. Короче, квадрат, ну, походу нам придется. Давайте с разгончик. Раз. Два с разгончику. А ну-ка вперед нафиг. Сейчас разгон. Чикаем леща. Раз. Два. Впервые прокрасил. Вроде у меня по одному все видео прокрасил. А че это? Вот. Ауч, чертов ненавижу. Ну вот, все, поехали. Зачем он нам? А, понял, зачем он нам. Ну, походу. Вперед, иди назад и вперед. Остановись. Вперед. Ну почему это? Почти.
почти. Так. Походу опять это будет долго, так что... Да уж, подписчики, успел потратить одну жизнь. Повестись надо. Ауч. Во, подписчики даже есть. Так. Подписчики получилось затащить. Yes, ура, наконец-то. Всё. Этот уровень какой-то слишком долгий вышел. Понял. Я хочу... И подписчики. Походу, это самый долгий ролик про красного шарика. Все, подписчики, походу. Ладно, тебя челлендж нашла. Погоди. Всем пока, дорогие подписчики. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик. Увидимся в следующей серии. Написано.